Мгм. Доброе утро. Праздничный бой. О. Да. Пойдем готовить, разжигать костер. Так. Выключаем и спускаемся. Вот. Чтобы кофе приготовить и с чем его покушать. И сейчас надо спуститься вниз по лестнице. Главное не упасть. Так. Такое устройство, то есть изделие, не устройство, шоколадное, кондитерское изделие. Так. Так, у меня тут есть два места, чтобы сделать огонь. Одно подальше, другое поближе. Тут я пытался сделать такую маленькую кафешку. Но я, может уберу это все-таки. Так, ну ладно, давай зажигалку ищем. Где-то 14%, наверное, осталось зарядки. Зажигалка наверху.
А где же этот энцюндер, поджигатель, как его называют? Поджигатель. А вот, да. Так. Все взяли. Этот картончик можно поджечь. Это вот сюда. Вот. Ага. Так. Ну а сюда вот эту штуку с водой. О, крапива укусила. Мы заодно и согреемся. Ночь была холодная. Не знаю, почему камень я так близко сделал к себе. Отодвигать его сейчас уже смысла нет, потому что там склон, там неровно, придется там выравнивать. Отсюда же берем ветки и туда бросаем. Не, ну без листьев. С листьями не надо. Так, и пойду я принесу, наполню водой эту, как же ее назвать-то, эту кастрюлькой не назовешь, в общем, то, в чем я буду кофе делать. Так. Ой, ударило колено, не сломалось. С прошлого раза осталось тут.
Вот, принес эту штуку, то ли кастрюлю, то ли чашку. Чашка, миска, не знаю, что это такое. И вот так вот. С этой стороны. Ой, вдохнул дыма случайно. Все, совсем чуть-чуть воды налил. Просто только для кофе. Ну и начинаю добавлять ветки. Веточки маленькие. А это был я. Ну ладно, добавим еще вот этой гремучей смеси. Раз не хочет. Оу, что я наделал? Я же слишком близко к огню. Уходим, уходим, уходим. Ой-ой-ой. Попробую отодвинуть стенку вот эту. Так, вот так. Идет все. Ой. Ну вот так. Вода скоро вскипит. Вот. И будет нам счастье. Все ближе сделаем. Ага. Так. Ну, много сухих веток, это хорошо. Уже звук слышу, звук шипения. Ну вот такой. Опа. Вот.
стенка горячая. И когда вода поднимается до той стенки, которая не была мокрой, но горячая, и тогда и вот это шипение оттуда и идет. Ну, надо выпить чашку кофе. Ванну тут не примешь, но можно принять водные процедуры там в ущелье. Там красиво, потом покажу. И там наверху есть пруд. Есть в старом парке черный пруд. Там лилии цветут, цветут. Огонь не очень. Не очень. Нет, пойдет, горит. Этого достаточно. Это первое в мире кафе, которое можно само брать и в огонь, и поджигать. Из него же, вот, как я и делаю. Вот, пожалуйста. Вот беру. Вот, со стенок кафешки моей и жгу. Да. Одна землянка у меня наполовину готова, я потом собираюсь там снимать. Но она не тут, а в другом месте. А здесь я тоже хочу землянку начать делать. Я еще здесь не начал. Ну и снимать. Так, вот опять он потух. Сколько времени нужно, чтобы это все? Не знаю. Вода еще. Сначала там пузырьки должны, но они уже есть. Немножко уже есть. Потом должно быть много пузырьков. Потом они должны быть чуть покрупнее, если я не ошибаюсь. А потом начинает кипеть. И все. Огонь — это что-то интересное. Очень приятно рядом с ним находиться и смотреть на него, и греться. Ну, из-за сырости, ну, вот эти-то ветки не сырые, но вообще здесь сырое место. А эти уже сухие. То есть вот зачастую из-за сырости сложно разжечь огонь. Добавлю еще чуть-чуть. О. Это я понимаю огонь.
О, шум пошел, шум. Шум, как верный знак, что скоро вскипит. А, не то. Ударение неправильно. Теперь непрерывный шум теперь пошел, да. Все, вскипает. Ох. Проснулся я без будильника. И было, если я не ошибаюсь, около 7 часов. А по-моему, я ошибаюсь. Да. Ну, то есть вспомнил, что-то вспомнил. По-моему, было между 5 и 6. Ну, почти кипит. Так, чуть-чуть кипит. И в глаза дым, в глаза, в глаза. Уходи, туман, уходи. Синий туман похож на обман. Да, ногти у меня часто грязные, но все-таки в лесу. Не знаю. Я боюсь снимать себя с грязными ногтями. Вот такой у меня комплекс. Но это, наверное, у многих. Но нет, да и все-таки попадают мои. Все, кипит. Мои нечистые ногти в кадр. Ну, сейчас тоже, но бывало и похуже. Все, берем. Ой. Так, берем эту штуку. Показываем огонь. Вот. Вот такой вот из маленьких веточек. И его достаточно, чтобы разжечь огончик. То есть огонек. Ну вот и. Ты сейчас посмотрим, что мы тут сможем сделать. Так. Так. Что у нас есть? Вот эта штука. Это специально, что фотоаппарат, объектив вытирать, тряпка. Она нам сейчас не нужна. Кофейный порошок, если можно так сказать. Вот он. И ложка нужна. Ложка
Немножко тоже есть. Вот. И вот сейчас важный такой момент, утренний такой приятный момент. Раз, два, три. 3 ложки с горкой. Для кого-то это мало, для меня тоже. Но иногда нет. Иногда так. Иногда я так и пью, чтобы было послабее. Вот. И прямо как в Макдональдсе. Сам себе только. Хорошо, когда сам себе. Вот оно ведь счастье. Не зависишь уже от кого-то. Сам себе режиссер. Ну, это латте макьято, оно... Там и молоко есть, там все есть. То есть не нужно ни с чем смешивать. Все, закрываем. И его чудо, счастье, полные штаны. Вот оно, утро доброе. Горячее. Куртка у меня, конечно, как это называется, засоленная. Все. Утро, доброе утро состоялось. Что это был за звук? Вот. Семя, которое так крутится. Вчера зеленый красивый паук участвовал в моих съемках. Буду загружать, публиковать это видео. А вот когда же я создам этот канал, для которого вот эти видео снимаю. Иногда бывает, что собираешься, то и не делаешь. День, другой, третий и так далее, и не делаешь. А потом раз и делаешь. Руки доходят. Поэтому я занимаю выжидательную позицию зачастую. Это один из залогов успеха, я считаю, умение занять такую выжидательную охотничью позицию. Ну, что ж. Ну, это то же самое, как говорят, что руки дошли, да? Вот. Вот когда руки пока не дошли, ты ждешь. Если ты смог сделать, значит все. Значит выстрелило. Вот. А до этого ты ждал со своей винтовкой. А потом так получилось, что вот ты смог это сделать. Ну, у меня так. Может, и у многих других так. У самых прилежных, наверное, нет. Потому что прилежные люди, ну, берут и делают, наверное.
Ленивые люди немножко у них по-другому. Нет, ну, дело в том, что я занят сейчас другими делами. Это не так, что мне делать нечего, но я все равно не создаю этот канал. Нет. Я занят другими вещами, другими делами. И поэтому. И в то время тоже, когда я был занят фрилансом, у меня была вот эта выжидательная позиция, чтобы начать ютубом заниматься. Причем это около 2 лет, может и больше. Скажем так, около 2 лет у меня была вот эта выжидательная позиция. А потом раз пошло-поехало. Вот так. Вот так и происходит иногда. У некоторых людей и у меня в том числе. Да и у многих, ведь иначе бы не появилась вот эта фраза «руки не доходят». Все руки не доходят. То есть это значит, что у многих эту фразу очень многие используют, а это то же самое. Вот у меня тоже. Вот руки дошли, пошло-поехало, сделал. Создал один канал, другой, третий. И я понимал, что... И сейчас я понимаю, что если я создам каналы в будущем, то одни из них сработают, другие нет. Это я уже давно понял. Это не так, что вот я хочу что-то сделать, и это обязательно сработает. Нет. Может быть сработает, может нет. Поэтому можно пробовать параллельно делать. Вот это и так далее. Потом видишь, ага, вот это выстрелило. Берем, с этим работаем. О, телефон выдал мне справку, что батарея садится, и захотел отменить, выключить автоматически это видео. Утренний голос такой, слабенький такой. Ну я отменил, но все-таки я сейчас сам его выключу. Как обычно, мне не хочется выключать, не хочется уходить, а хочется быть в эфире. Эфир делает меня счастливее. Е-е. Для счастья нужно многое, и эфир в том числе. Но не всем. У всех людей по-разному. Да. Но я думаю, многим нужен эфир. Я часто это говорю, здесь тоже скажу. Это мое, все это я сам. Ну, так, скажем так, мои наблюдения показывают мне же самому, что оно вот так вот. Нужен эфир для счастья. Поэтому писатель пишет книги, кто-то делает передачи, кто-то репортажи, разные видео, каналы и так далее. И все это эфиры. То есть это такое, это то, через что данный человек соединяется с другими людьми, которые все это либо смотрят, читают и так далее. Ну, и вот это соединение происходит. Это какое-то что-то, что посередине. Писатель, книга, читатели. Вот, книга посередине. И книга является эфиром. И она делает писателя счастливым. А в общем-то, можно сказать, не только писать, но и тех, которые читают, они же тоже же становятся счастливее. Это такое двойное, да? Этот эфир, он в две стороны излучает счастье. Он писателю дает счастье и читателю. Эфир в данном случае на примере с писателем, а на примере с блогером или влогером это вот блог. Блог или влог, да. Будь это канал, что угодно. Так, я отошел и очень тихо
вытер нос, ибо по невнимательности нет у меня с собой никакой бумажки, ни платка, ничего нет. Поэтому так вот руками вытер и вернулся опять в кадр. Птички уже потихоньку набирают обороты, будут петь весь день. Молодцы, да? Не устают петь, весь день они поют. Ручеек журчит. Ну, я его сейчас показывать, наверное, не буду, потому что тогда надо включить камеру другую, которая с обратной стороны. Но все-таки пойдем. Скоро выключать.